Так, всем привет. Сегодня еще не включалась, и сегодня в основном в Телеграм. У нас снова продолжает бушевать стихия, сильный ветер. Я вам сейчас поднимусь, покажу последствия в очередной раз от этого ветра. У нас отключение света, потому что обрыв, упало дерево на провода, но сегодня навряд ли сделают, потому что ветер не утихает, плюс дождь. И за счет этого, видимо, перестали работать, вот так как я волосы красила, перестали работать насосы. И у нас вот, видимо, остатки роскоши, то, что осталось еще пока в трубах. Сейчас набираю воду, таз, ведро, плюс у нас есть эти пластмассовые вот эти вот баклажки 5-литровые. Сейчас туда наберу. Ну, хотя бы, чтобы что-то было, хотя бы в туалет сходить. Я не говорю уже, чтобы пить воду. Поэтому, конечно, ужас. Там вот не видно, у людей вырвало забор. Частично крыши, получается, короче, очень много последствий в станице этого урагана. Еще неизвестно, что дальше будет, потому что ветер не утихает, он получается до вечера завтрашнего дня. 35-37 метров в секунду порыв ветра. Так что вроде бы стихнет, и тут же прям порывом сильным. Вроде бы стихнет, знаете, прям совсем на 2-3 минуты, и опять сильный порыв. Да. Ой, мы поехали в Павловскую. У нас не утихает ни ветер, ни дождь. Ваня там частично открутил, что болталось на соплях. Сегодня света не будет. Вода тоже уже все, можно сказать, нет. Там совсем, знаете, такая тоненькая-тоненькая струйка. Сегодня ничего делать не будут. Уже написали в группе нашей. А завтра, если, дай бог, все это стихнет, завтра будут делать. Я не знаю, к вечеру, может быть, дадут. Что написали, оборвало высоковольтную линию. Обрыв высоковольтной линии. Так что вот так. Как-то мы сейчас поедем в Павловскую. Сейчас сначала заедем до Ваниных родителей, поставим телефон на зарядку. Я к маме позвонила тоже узнать, у нее тоже света нету, узнать, как у нее по поводу зарядки телефона, чтобы быть на связи в случае чего. Она говорит, у меня батарейка почти полная. Хотя как будто чувствовала, что не будет света. Мы сейчас поедем, поставим у родителей зарядку. Ой, телефон на зарядку, и оттуда пойдем в Павловскую. Нет, смотри, там уже работают. Там уже дети в шоке будут. Нет, такое там бросать нельзя. Его по-любому не бросят такие вещи. Вот здесь, видите, я вам тоже в Телеграме показывала, со второго этажа, но видно не было. Вот здесь вот произошло, шел обрыв, дерево упало. Потом там еще на другой улице. Ну, короче, не одна улица. Так что, ну, вроде бы, может быть, что-то сделают. Не знаю. Ладно, сильно снимать не буду, уже включусь попозже. Так, телефон мы не поставили на зарядку, потому что здесь тоже, оказывается, света нету. Да по всей станице. Видимо, да, какое-то общее отключение. Может быть, за счет того, что начали делать там, и здесь обесточили. Не знаю, хотя здесь был свет. Значит, это на подвод в станицу. Да? Так что ладно, не знаю, насколько хватит батарейки. А ты еще говоришь, у меня сколько там зарядки в этом? Как он называется? В аккумуляторе. А где говоришь, аккумулятор? Да я его с собой ношу уже час. А, ты хотел его зарядить? Конечно. Ты видишь, да он полный. Обрати внимание. Сколько процентов? 100%. 39. Ага. Ну, Вань, тут хватает надолго. Тебе 39 хватит 2 телефона зарядить. Зарядки мне хватает зарядить телефон 3,5 раза. Я ездил в командировку, я знаю, сколько он заряжает. О, блядь. Даже вот эта дорога немножко выдержала. Ну да. Ой-ой-ой-ой-ой. И значит по дороге, да, не будет света? Фонари не будут гореть? Ой, станица будет. Ладно, поехали на Павловскую. Тоже, да?
Ваня, как Ваня сказал, пора и честь знать. Так, все, мы приехали домой. Нет, все, ты остаешься на улице. Так, вот, смотрите, видите, часть небольшая навеса, но нету. Так, вот эта труба, которую Ваня вчера приварил, она, видите, держится. Вырвала новую трубу, которая вот здесь была. Ну и вот здесь. Вот так. И навес полностью оттуда вон туда. Его, получается, загнуло. Чунечка захотела в туалет, зайка. Мы ездили в Павловск, ее не стала оставлять на улице, потому что, думаю, не знаю, как стихия разгуляется, чтобы ничего здесь под навесом с ней не случилось. Ваня расстроился, конечно, говорит, думал, будем при свечах кушать. Дали свет. Я говорю, ну давай, выключим свет и будем при свечах. Он говорит, уже не то. Ладно. Так, покажу, что взяли. Малинку. Это Ваня не взяла в дорогу. Так, это тоже Ваня брал печенье. Потом икра овощная. Вот такую именно я не пробовала. Из молодых кабачков. Была еще баклажановая. Ресторация обломов. Потом рыбка пресерва. Потом птицы пастрома. Так, лимоны. Получается, я Ваню в дорогу, когда он поедет опять на свой северный полюс, я ему туда сделаю имбирь с лимоном, перекручу. Пусть ест, чтоб не болел. Да? Да, витамины нужно с собой. Так, это я взяла творог на сырники. Завтра, скорее всего, буду готовить. Сегодня, конечно, не буду. Колбаса, майонез, гранат. Захотелось хлеб, сметанка на сырнике. А потом захотелось бутербродов со шпротами. Для этого вот такой хлеб, шпроты, майонез и огурцы. Ваня, знаете, в магазине спрашивает. Я говорю, огурцы наши откроем? Он говорит, а у нас что, есть огурцы? Я говорю, а ты забыл, что у тебя жена хозяюшка? Ваня, конечно, удивился. Люблю вот такие сырки творожные, именно с ванилином. Не люблю, вот бывает с курагой, с черносливом, не люблю. Люблю именно ванильные сырочки, вкусные. А ну и хлеб, и все. Вот ничего не взяли, лук. Ничего не взяли, 3000 рублей, сумасшествие какое-то. Скоро будет больше. Скоро будет больше. Кстати, сказали, что хлеб подорожает на 10%. А я не знаю, сколько хлеб стоит. Но если подорожает хлеб, конечно же, подорожает. Ну, за счет этого, видимо, возможно, сначала мука подорожает, а потом хлеб. Ну, про хлеб уже объявили вроде бы как. Так, ты уже готовишь? Нет. Что, я зажигаю свечи? Да. Все, ладно, буду переодеваться. И включаем наш сериал. Да, сейчас включим сериал. Сегодня все равно уже ничего делать не будем. Будем ждать завтра нового порыва ветра. Так, всем привет, новый день. У нас, кстати, прошел снежок. Ну, конечно, от него никакого следа не осталось, но были такими, как бы, крапинками, как шарики пенопласта. Видимо, тучка. Сейчас только что Ваня звонил, он в Павловской звонит, говорит, с первым снегом. Я говорю, у нас уже прошел. Видимо, полосой идет, в Павловску только пришел. Ваня сегодня с самого утра, 7 утра в Павловской по своим делам. Там ему нужно и медкомиссию пройти, и в МФЦ. Ну, вот это вот все такое. Звонил, сейчас приедет, а потом в 4 часа снова поедет. Ну, обратно там доделать нужно все, что нужно. Так, я уже позавтракала, попила кофе. И хотела приготовить сырники, но кинулась, у нас нету сахара. Так что Ваня приедет, мы съездим в магазин, куплю сахар и хочу купить картошку. Сегодня буду готовить вареники с картошкой и с капустой. Я про такое еще не слышала, ни разу не пробовала. Здесь на Кубани, может быть, не только на Кубани, здесь как бы любят такое. Ваня меня уже давно просил. Именно делается начинка картофельное пюре и жареная квашеная капуста. Так что будет мой дебют.
буду готовить. Ну и сама попробую. Я, в принципе, вареники люблю. И сама попробую, и приготовлю. Сейчас съем сырок творожный. Что-то я забыла про него. У нас холодина. Ветер просто ледяной. Вышла в огород. Думала, там что-то поделаю. Что-то посажу. Я вам говорила, мы саженцы купили. Мы их еще пока не посадили. Мы их просто прикопали. Корни, чтобы не высохли. Потому что вчера у нас была непогода. Я вам уже показывала и в Телеграм показывала. Поэтому никак. Здесь у нас еще, видите, вчера ничего не сделали. Сегодня Ваня с утра занят. Не знаю, успеет сегодня сделать, не успеет. У нас сегодня еще должен будет приехать человек по установке дверей. Вроде бы обещал во вторник, сказал точно. Ну, посмотрим. К вечеру. Посмотрим, как приедет, не приедет. И на этой неделе, сегодня вторник, на этой неделе у нас должны привезти мебель. Так что вот такие дела. Ладно, включусь попозже. Всем отличного, хорошего дня. У нас вроде бы на улице слегка потеплело. Вот этот снег прошел. Вот сейчас мне в Телеграме написали, что это град. Да, такие как маленькие градинки. Сейчас позвонил Ваня, выезжает с Павловской. Едет домой, он там буквально на часик. Я вот здесь приготовила ему небольшой перекус, потому что он утром уехал голодный. Ни воды, ничего, ни чая, ничего не пил. Так как у него анализы, еще раз скажу, он приходит в медкомиссию, приедет, перекусит, и ему снова нужно будет ехать. Там еще пройти нескольких врачей, но там уже можно на более сытый желудок. Поэтому так слишком много наготавливать не стала. Ну вот колбаска, курочка. И вот, кстати, я вчера попробовала вот эту вот икру из молодых кабачков. Очень вкусная. Прям очень вкусная. Намного нежнее, чем когда покупаешь обычную. Ну, не знаю, обычную это, в принципе, тоже обычно, но отличается. Вот именно, не знаю, за счет того, что молодых кабачки нет. И порезано все так достаточно мелко. Настолько нежно. Прям мне очень понравилось. Даже захотелось на следующий год тоже приготовить. По составу: кабачки, морковь, лук репчатый, масло подсолнечное, паста томатная, сахар, корень сельдерея, соль, загуститель, крахмал кукурузный, зелень, укроп, уксусная кислота и пряности. Состав такой неплохой. Очень вкусненькая, прям такая. Еще я видела, что есть из баклажанов. Надо будет в следующий раз взять баклажановую икру, попробовать. Так что сейчас Ваня приедет, перекусит. Я попрошу, он меня, перед тем, как ему ехать, он меня отвезет в Пятерку. Я куплю картошку и сахар. Надо купить. И пока он будет ездить, там решать свои дела, я приготовлю вареники. Видите, даже выглянуло солнышко. Небо так разъяснилось. Но у нас впереди обещают такие более-менее теплые деньки. Если бы не было бы ветра, было бы не так холодно. Единственное, вот очень холодный ветер. И как раз этим займемся работами на улице, которые нужно доделать. Подготовить к зиме все. Посадить саженцы. Я все корни прикопала землей. Поэтому, думаю, нормально будет. Так что все. Так, Ваня перекусил, уже уехал. Я начала готовить вареники. Поставила творить картошку. Обжариваю капусту. Я уже не помню, я здесь говорила, либо на Телеграм. Квашеная капуста добавляется в начинку для вареников. Также тесто я вымешиваю в хлебопечке. Мне нравится, очень удобно. Не нужно заморачиваться, пока тут все делается. Тесто само по себе вымешивается. Тем более у меня рука бывает, что болит правая. Я прибегаю, знаете, к таким вещам более удобным для себя. Я понимаю, что ничто не заменит наши руки, но все же мне так удобнее. Кстати, лопатка, вот эта, которую я покупала для чуньки, она не пригодилась. Чуньки я насыпаю совсем другим ковшиком, а мирным стаканчиком. Мне удобно, зачерпнула, я знаю, что ей нужен стаканчик, все высыпала. А вот для муки я очень удобно. Я раньше насыпала ложкой, все это цедила ложкой, ну, маленькая. А вот эта лопаточка удобная. Так что
Все. Сейчас капуста должна хорошо обжариться. Сейчас еще поставлю обжаривать лук. Мелко его порублю. Обжарю. Также пойдет лук в начинку. Ну, как мы обычно готовим картофельное пюре для вареников. Это картошка и лук обжаренные. Только еще буду добавлять вот капусту. Не знаю, буду пробовать. Может быть, понравится. Здесь, как бы на Кубани, это достаточно популярное блюдо. Но для меня немного необычное. Удобно. Тут вот всякие программы, и белый хлеб, французский, цельнозерновой, хлеб быстрой выпечки, сдоба, сэндвич, безглютеновый. Вот замес, я на функцию замеса ставлю. Потом йогурт можно готовить, десерт, дрожжевое тесто, джем, кекс, выпечка. Ну и свои настройки можно задавать. Я вот ставлю на функцию замес. Если нужно, я, как сказать, повторяю, потому что времени недостаточно. И все. Вымешивать очень хорошо. Картофель у меня уже готов. Думаю, зачем лук обжаривать отдельно, или если можно, вот добавить в капусту. Прям очень мелко порезала. Обжариваю вместе с капустом. Уже почти все. Ваня сказал, что капусту нужно прям хорошо обжарить, чтобы она такая прям золотистая была. Ну, вроде бы добилась такого результата. Смотрите, как прекрасно вымесила тесто. Прям то, что нужно. Отлично. Так, я уже все подготовила. Тесто у меня готово. Начинка остыла. Мука и плюс в морозилке, потому что часть по-любому нужно будет заморозить. Вот таким вот образом. Вот этот подносик я освободила. Пакетики сверху застелила. И все, сейчас начну лепить. На доску буду складывать. Сейчас я ее присыплю мукой. И потом буду туда все перекладывать, замораживать. Вареники я налепил. Нашел, Вань? Да. Да. Думал, сейчас поужинаем, но нам сейчас позвонили по поводу дверей, приедет устанавливать. Я вот уже собралась Ване зажарку делать. Я люблю со сливочным маслом. Ваня просит зажарку к вареникам. Поэтому ладно, отложим на потом. Попозже сделаю все, что нужно. Сейчас пока все уберу, помою. Так, Ваня пошел провожать. Но сегодня недолго. Человек просто у нас работает после работы. Поэтому он говорит, и вам отдыхать нужно, и мне после 2 смен. Поэтому, ну, не так быстро будет. Ничего страшного. Мы все понимаем. Так, вот так. Все это выглядит. Пока, конечно, еще ничего не установлено. Он врезал петли. Вот так. И вон там внизу я тоже вижу. Какие-то, видите, специально у него доски для удобства. Плюс инструменты. Ну, думаю, все будет нормально. Так, вроде бы все аккуратно. Человек работает. Ну, по человеку сразу видно, что такое аккуратист. Видите, даже тапочки свои. Хотя я говорила, проходите в обуви. Здесь все равно как бы у нас эти ремонтные работы. Он говорит, нет. Так что завтра приедет. Так, а здесь внизу вот так, да? Ага. Почему-то думала, что это запечатано.
буду вам потихоньку, постепенно показывать, как что пошла готовить, варить вареники. Меня, кстати, кто-то про корм спрашивал, про Чунькина, какой мы ей корм заказываем. Вот этот. Сириус. Корм для собак с повышенной активностью. 3 мяса. Это получается здесь лосось, индейка и говядина, витамины и волокна. Состав очень хороший, и действительно я вижу толк от этого корма. И по внешним каким-то, да, этим данным, шерсть изменилась. Прям очень сильно после линьки, очень сильно изменилась. И Чунька стала такая, прям, знаете, мега активная. Снова в ход пошла обувь у нас. Я в Телеграм писала, что вроде бы она от обуви отстала, но нет. Видимо, активно зашкаливает. Ну ничего. Самое главное, чтобы собачка была здорова, а все остальное это ерунда. Очень хороший корм. Посчитали вообще по граммовке. Получается 500-600 грамм нужно в сутки собаке. Вот здесь 15 килограмм как раз хватает на месяц. Ну, я думаю, нормально. Не нужно заморачиваться никакими кашами, ни с чем таким. Какую-то вкусняшку купил, какую-то кость, чтобы она просто грызла, зубы там точила. И все. Буду варить вареники. Это Ваня. Заехали в магазин, Ваня взял себе. Потом так на вечер. Вот эти мои любимые творожные палочки, очень вкусные. Вот это зачем-то он взял кетчуп. Ладно, буду ставить воду на вареники. Тебе сюда бы еще шкварочки, да, сало? Добрая была бы еда. Добрая еда. Мне кажется, Вать горит. Прекрасно. Сейчас так красиво. Прекрасно. Ну, прекрасно, так прекрасно. Я же не могу никак видео смонтировать для вас. Че? Да видео никак не могу смонтировать. Делами занимаюсь. Ну да, целый день лежу на диване. Хозяюшка у меня обычно. Да, Ваня приехал с Павловской. Тут, знаете, в фарточке, как хозяюшка. Я люблю варенички, все своими ручками. Золотыми ручками. Ваня меня еще просит торт какой-нибудь испечь. Наполеон можно. Да, Наполеон мне что-то... Краски развалины мне нравятся. Хочется что-то такое. Я Наполеон тоже люблю. В принципе, неплохо. Что-то с коржами было немного не то. Хотя Ваня съел, мы угостили. Маме понравился торт. Ваниным родителям тоже. У Вани мама сладкоежка. Она тоже прям за милую душу. Говорит, прям вкусно. А я вот все равно с коржами убираю. Вот так. В сторону. Ой, долго кипит, я кастрюлю побольше поставила. Ну, конечно, да, такую добрую кастрюлю насыпала. Ну, чтобы удобно было. Солила воду? Конечно. У меня влоги состоят из еды. Так посмотришь и думаешь, что мы живем только ради еды. Завтра буду навес заводить дома. Мне нравится, знаешь, что здесь? Это стенка. Хорошо, что ты захотел ее так вот цельную сделать. Почему? Просто я, как бы помнишь, что когда малой был, там, родители там и дома, у нас же всегда как раньше была печка, какой-то поднос, и все. А то, что брызги на стенку? Да. Ну да. Потом со временем на кухне, на летней, тут люди вешали эту клееночку. Клееночку, да. Ну, там, Ну, это раньше, да, было. Да. Там, если кто-то там не очень, там, все на стену летело. Потом у меня пошла мода, начали делать фартухи из плиточки. Убивали, там, штукатурили плиточку, там, то 2, то 3.
там плитки там, по ситуации. Ну, короче, так, а тут... Удобно. я И смотрю, удобно, что... что... Раз, и потом помыть это можно все делать. Конечно, ну я не то, что могу, я это и делаю, видите, но вот все равно парит, и оно вот высохнет, понятное дело, но останется. Я знаю, что оно влагостойкое. Вот, давай мы это. Ну, и нормально. Варенички. Вареники. Самое главное, чтобы не Надо ли расклеились. через вареник? Ваня меня учил делать вот такие рюшечки, но я не умею их делать. Сейчас бабушка такие штучки делала. У нас бабушка лепила вареники, вот так обычные, а дедушка уже делал очень красиво вот эти вот край, вот этот красивый. Краюша. Да, загибал так красиво. Я не умею это делать. Хотя, конечно, всему можно научиться. Слушай, давай сразу следующий кинем, если потому что... Я знаю. Давай, сейчас я положу где-то. У нас, конечно, такая шумовочка очень... Да я еще не достаю, Вань. Очень маленькая. По-моему, даже вареник больше, чем она. Ну, зато красивая. Деревянная. Набор, кстати, на Валберес брала. Вот эта поварешечка очень удобная, классная. Лопатки тоже такие, ну, прикольные, удобные. Но единственное, вот не хватает в наборе чего-то поменьше. Как бы такая крупная. И вот такая вот еще, я не знаю, для спагетти она, либо для чего. Такой прикольный наборчик.